Ну, сами видели, что игра была тяжелая, мы ожидали, что игра будет тяжелая, потому что Гаверла, мы знали, что она неплохая, хорошая команда, набрала на обороты, мы знали. Что... Конечно, создать созидать, созидать тяжелее, чем играть на контратаках, разрушать, поэтому, конечно, были сложности. Поэтому результатом я доволен, но игрой недоволен. Ваши вопросы? Представьте, за два тайма, практически, все четыре удары Я же говорю, да, я же говорю, игрой я недоволен. Недоволен. Почему бьют? Ну, будем разбираться, будем разбираться. Сейчас сказать про солнечный судейство? Я же судей, вы же знаете, я же судей никогда не обсуждал. Еще вопросы? А с червоной там... Конечно будет санкции. До час, дома, Ну и что копки. Подождите, результат скользкий, понимаете? Ну что вы так? Это вы... дома. Давайте мы побежим все вперед, все вперед, бросим, забивайте, да? Ну триматы, ну так правильно. Нельзя, надо же холодную голову тоже иметь. Последние минуты. А еще с слизкий рахунок не забыли треки, чтобы не переставлялись? Ну, хотели, что не хотели, ребята. Подачи, у меня, кстати, так сильно претензий нету подачи. По игре, да, а подачи нету. А Суббота, что у вас очередной матч начинает на запасных, он не в хорошей форме, или чи... просто инши там? Не, ну да, я решил, я решил, я же вижу, я решил, что он пока что не клеится. Тоже. Почему надо иметь много игроков? У кого-то игра не пошла, у кого-то травмы. Плюс у нас травмы, много травм. Сами видели. Знаете. Какие задания стоят перед вами на сезон? На сезон как, как можно хорошо выступить и как можно высокое место занять. Питание прошу. Должен ли я думать о что команда при на выезде... Все-таки на выезде играет немножко прав. <реш> Заметили, да? <реш> а потому что, знаете, опять же, на выезде немножко чуть дома, понимаете, болельщик гонит. Надо немножко раскрываться. Надо это. А где-то на выезде где-то можно, понимаете, организованно сыграть. Все, все равно все зависит от, от игроков, от, от их мастерства, от их мышления. Конечно. Конечно, ж, в межсезонье будем усиливаться. Мы, я разговаривал, что, конечно, надо усиливаться, потому что лавки такой сильной нет у нас. Что что? Есть. Ну, пока мы с ничего не будем говорить. Есть, ведутся переговоры, там посмотрим. А как он Да нормально жеребьевка. В одну четвертую, что ли? Конечно, там я считаю, что Шахтер фаворит. Сейчас и Днепр хорошо выглядит. И Шахтер фаворит. Понятно, что команда очень хорошая. Ну, будем драться, будем биться, а там посмотрим. С Лопасом пока мисс еще не тренируется.